Ладно. Всем привет! Сегодня мы снимаем долгожданное видео. Я не знаю, долго ждали ли вы его или нет, но мы да. Сегодня 4 июня, середина лета, можно сказать. И мы хотим вам кое-что сказать. Ничто так не освежает в середине лета, как мохито. Мохито, самодельная, да. Не видно, да, что это мохито, но это мохито. Но очень вкусно. Мы сделали по своему вкусу рецепт этого мохито очень прост мы можем вам о него рассказать да да берете бутылку воды ну бутылку обыкновенную двухлитровую наливаете туда воды где-то вот так вот даже чуть больше а так вот оставляете кидайте туда по вкусу мяты. мяты свежей да можете купить кто живет в селе может дома взять вот кто по вкусу добавить лимонной кислоты и сахара, все это размешать, налить в стакан либо в чашку, кружку и пить. Как мы это делаем? Mm -hmm. Mm -hmm. и мы хотим вас поздравить с наступающими летними праздниками и поздравить тех людей, в которых лето день рождения. К сожалению, у нас зимой день рождения, но лето это тоже очень классно. Mm -hmm. Что ты хочешь пожелать? Пейте мохито. Да, и оставайтесь же такими позитивными. Всегда много фотографируйтесь, особенно если вы в новой местности, где вы там никогда не были. Едете куда-то там за границу, либо кому-то в гости там неделю, месяц. Обязательно фотографируйтесь, потому что это память. И не забывайте о своих родных и близких. Всем пока!